Это вот из серии беззаботные немцы. Вот он уезжает с утра, оставляет гараж открытым. Инструмент, там все, и приезжает вечером. То есть это, чтобы вы понимали, это улица. Просто улица. Вот. Вот такие вот дела. Так, у нас, значит, следующая ситуация. Мы гоняем на Ярисе. Крайне неудобная машина, но очень часто нас выручает. У нас следующая ситуация. Стук у нас появился на 140-м. В ходовке. Это долго думать не надо. Рычаг. Покачали, это на яму залезли, это передний левый рычаг, меняется он в паре. Да, но там есть еще пару приколов выявилось. Так, приколы в следующем. Амортизаторы задние под замену. Саленблоки передних рычагов под замену. Хотя мы их меняли пару лет назад, но там мы их неправильно поставили, и масло бежит еще на саленблок на левую сторону. Подтекает там. И он тоже в связи с этим выходит быстро из строя. Задние саленблоки рычагов под замену. Так, о, смотрите, какой красавец едет. Так, попадаем на копейку. Плюс еще приобрели ромашки новые. Приобрели новые ромашки. Диски. Раритет полный. Была моя мечта детства. У нас сбылась. У меня теперь есть ромашки. Да, кто-то мечтает о 20-х Воссонах. А у меня была вот такая вот мечта. Я приобрел именно новые. Лежали на складе. Взял за 150 евро. Сейчас поедем в гараж, где стоит машина. Коротко вам покажу. Потому что у меня времени ее делать нету. Загнал к товарищу. Он этим занимается. Такие вот дела. Заехал к товарищу, чтобы поменять. Что мы поменять? Амортизатор. Не. Поначалу мы хотели поменять стук. Стук был спереди. Стабилизатор. Но в эту машину, если залезешь, то с нее не слезешь. А где они? Вон на... Слева? Так, стабилизатор это у нас... нет, это не стабилизатор. Вот он. Стабилизатор это у нас есть. Заказали. Стучит один левый. Но там по кругу, короче, сейчас покажу вам. Это вот у нас инструмент. Вот так все выглядит. Все чики-пуки. Так. Канал Live продолжает свое вещание. Опа. Так, стабилизатор застучал здесь, да? К сожалению, тут плохо видно. Но сейчас подсветочку. Так. Застучал стабилизатор. Вот он. Поменять его надо в паре. Так. В паре мы его приобрели. Но здесь у нас потеки. Потеки и масла, и всего. Вот все жидкости, которые есть, они все текут. Здесь на рычаге саленблок же, да? Саленблоки порванные, да? Да, саленблоки, вот эти, они у нас мененные. Года 3-4 назад мы их меняли. Но за счет масла они, короче, пришли в негодность. И неправильно специалисты нам установили. Так, у нас даже свет тут есть. Нам эти саленблоки специалисты неправильно установили.
И сейчас вот приобрели снова вот 2 салимблока на сторону. Они будут у нас меняться. Так, потом пошли мы с товарищем дальше. Так, Задние амортизаторы. да, задние амортизаторы. Вон они, кстати. Вон они. Задние амортизаторы. Да, там еще Абсолют, Байкал стоит, все на месте. Задние амортизаторы уже поменяли. К сожалению, не смог я заснять видео. Так, задние амортизаторы под замену. И салимблоки. Салимблоки у нас идут на задние рычаги тоже под замену. Так, что же еще? Так, ну, по-моему, все. Здесь у нас кондер мы так и не вставили еще. Здесь трубка. Да, про задние салимблоки сказал. Здесь вот трубка у нас закупорена. Так, трубку мы раскрутили, но там алюминиевая, это беда. То есть всю резьбу она там забила и резьба сорвалась. Короче, вот такая трубка у нас под кондиционер у нас идет новая под замену. Под радиатор кондиционера. Да. Так, значит, у нас в общей сложности идет 2 амортизатора. 2 амортизатора под замену задних. Уже поменяли, кстати. 2 этих. Так, еще вот у нас идет мапка. Салимблоки на передний рычаг. Это будет у нас выпрессовываться, запрессовываться. Так, что же еще у нас? Вот у нас мы поставили АТЭК, АТЕК, АТЕЦ, как хотите, ну, производство Германия. А впереди у нас стоит Мали. Вот в таком был состоянии у нас. Состояние, нестояние, по-моему, его не меняли. Но он очень хорошо выглядит, легко и вперед, и назад, и вверх, и вниз ходит. Вообще не держит машину. И самый прикол. Ну тут уже все закрыли, я камеру поздно привез. Самый прикол вот. Самый прикол у нас заклинил задний суппорт, цилиндры. Там, хотя мы года два назад меняли, года 3 назад тормоза. Меняли мы, значит, меняли диски, и колодки задние года 3, по-моему, назад. Ну, там все прикипело, приживело, короче, и, пришлось почистить. Так, а самый позитив у нас, мы нашли и приобрели вот такие вот диски. Это классика, ромашки. Прикол в том, что они новые. Они реально новые. Лежали на складе. 25 сентября 99 год, 97 год. Вот такие вот пироги. Ни раз не бортованные. Не устоял. Это тебе зимняя резина, скажи, приобрел. Не устоял, вот на них поеду. Поеду на них на выставку. А это взял зимнюю. Зимний на 17. Сделали предложение, от которого я не смог отказаться. Хорошая цена. Да, они в оригинале, Pirelli. На зиму поставлю на 17. А вот это будет ездить у меня летом. Вот такие вот пироги. Так, в общем, забрала машину с гаража. Да. Стук пропал. В принципе, я только из-за стука туда и заезжал.
да, пропал стук. Ну, это был стабилизатор. Можно было бы обойтись малой кровью. Он там стоит у нас 20 в евреев, да. Вот на этой стороне 2 стабилизатора 40 евро. Можно было поменять самому. Во-первых, времени не было. А во-вторых, залезли под него. Да, ну я вам уже это рассказал 2 минуты назад. Задние салимблоки задних рычагов не поменяли, потому что они не пришли. Заказали в магазине, сказали, ждите месяц. Ну, я их послал, короче. Начинаю просто посылать всех неадекватных, этих, кто красит машины, все, блядь, кто занимается на СТО, всех посылать надо к ебеням за их неадекватные действия, за их цены. Еще кто-то будет, блядь, накручивать мне по бабкам, по ремонту. Блядь, прям в эфире буду называть имена и говорить, блядь, что не дружит с головой. Уже что-то, блядь, начинают бесить эти, блядь, псевдомастера. Короче, ладно, давайте о хорошем. Ржавчина уберется, я думаю, до выставки, да? У нас выставка, кто не в курсе. Кто не в курсе, смотрите предыдущие ролики. Смотрите, что там было с салимблоками. Так. Так, вот у нас этот, как его, стабилизатор. Ему тут просто конец пришел. Ну, он, во-первых, порвался, во-вторых, надорвался. То есть он и стучал. Смотрите, вот мы их меняли 2 года назад. Так. Причина, что они порвались, все, причем вот это одни, вот это они, понял, со втулками, вторые идут. Да. Так, этот вроде. Ну, вот более-менее живой, это был. Нет, тоже мертвый, как и этот. Вот они и стучали. Так. Причина, почему порвались. Смотрите, их надо менять еще чуть с головой. Ну, может быть, кто-то менял, это сразу, да, не против того, что кто-то там менял, и у него все тип-топ. По идее, их надо менять, закручивать, когда машина стоит. Да, так получится у вас. Или на специальном подъемнике, где колеса стоят, да, или на яме. Я как сейчас помню, вот именно мой вариант, да, мы затянули, когда колеса висели, затянули их, да, мы их затянули новые и машину опустили. И получается, когда колеса висели, они были в одном положении, машину отпустили, и они в этот момент, хоп, получается, надрываются. И я на техосмотр загнал, короче, на следующий день, да, и мне сказали, у тебя порваны салимблоки, хотя я их менял. Вот такая вот история. То есть их надо менять, закручивать с ямы, получается, не с подъемника. Амортизаторы. То есть она у меня подкачивалась, я даже не замечал, что она у меня подкачивается, да. Теперь вот ее нажимаешь, и она реально колом стоит, короче. А раньше, хоп, она легко нажималась, и еще такое покачивание было, да. То есть амортизатор самое легко получается менять. Надо единственное там снутри раскрутить, обшивку убрать, раскручивается, меняется. Тут пружину можно даже не вытаскивать, просто здесь или присесть, или надавить, или чтобы кто-то потяжелее сел, и он откручивается там, и все, не надо пружины стягивать. Но спереди, да, надо пружины стягивать там уже по полной. А комплект у нас есть. Я брал самый дешевый, 70 евро, но вот только им пружины и стягиваю специально для Мерседеса. Так, ну все на этом. Такое спонтанное видео. 19 августа поедем на выставку в Штутгарт. Ромашки поставлю новые диски, а эти оставлю на зиму. Те на 17
нельзя вписать, оказывается, нам в документы геморройно. И от 18-х с хорошей резиной пришлось отказаться. И цена там была хорошая. А такие новые, которые вот вы видели, я взял за 150. Так, ну все, теперь сейчас покрасим, уберем ржавчину и отполируем. Так, под скриптом еще у меня есть такое послесловие. Если ну вот сейчас просто мы общаемся же с ребятами здесь по месту в Германии, у кого 140-е. Вот реально и пришли к выводу к такому, что какая-то мистика с этой машиной, видимо, тянется с 90-х. Вот этот неблагоприятный шлейф у него энергетики какой-то. То есть по мелочи что-то хочешь сделать и лучше, да, этой машине. И как-то вот через жопу получается. И это даже не связано, что криворукие мастера там или еще что-то, отвечая с этим, не связано. Вот что-то в ней есть. Вот ремонтируешь другую машину, взял, отремонтировал. Ну вот это, вот что-то в ней такое есть. Вот я больше чем уверен, захочу поменять вот этот значок, да. Я не удивлюсь, что у меня разобьется заднее стекло из-за того, что я здесь буду менять значок. Да, конечно, есть. Сразу на ум приходят слова из песни, да. Дети, закройте уши. Слова следующие, да. Хули ты ноешь? И я хочу сказать, это я не ною, это я констатирую факт. То есть, не знаю, но, конечно, это дурость, ехать ее освещать. Ну, блядь, аккуратно относиться к ней надо, к этой машине, это 100%. Проехался, сейчас греется все-таки, это диск очень сильно, притронуться нельзя. 2 дня назад почувствовал запах, когда на парковку заехал. Ну и как раз загнали на яму же, мы меняли саленблоки, все это, и почистили, там очень было много грязи, почистили, цилиндры ходят отлично, суппорт работает отлично. Думали, причина в том, что на все заржавело, и за счет этого, ну, не отходили колодки просто. Ну, не знаю, все вычистили, все до блеска, колодки нормальные. Все нормально, ну греется. Вот у кого есть мысли, в комментариях давайте, буду рад. Не, ну с дуру можно и хрен сломать, конечно. Поменять новый суппорт, все новое поставить и ездить дальше. Просто есть ремкомплект можно поставить там и ездить дальше. Вариантов куча. Но дело в том, что очень отлично все ходит. И у нас перед, да. Кто знает, посмотрите видео, кто не знает. То есть перед у нас тоже греется, потому что там все новое стоит. Полгода назад у нас заклинило, есть видос, мы поставили все новое, то есть суппорт новый. Да, и перед греется при торможении больше. То есть вы едете, затормозили, выбегаете с машины, смотрите, щупаете. Правая сторона греется больше, чем левая. А этот ей при езде получается. Ну, воняет тормозами. Ну, клинит, получается, колодки не отходят. Вот такие вот дела. Давайте, жду вашей помощи. На связи еще раз. Every brother that's caught in the crossfire. Caught in the crossfire.